Сегодня я хочу поговорить о фильме «Стук в дверь». Это американский фильм, вышедший в 2023 году, и это тот фильм, с которым режиссер М. Найт Шьямалан вновь обновил, можно сказать, свою репутацию. Многие критики и зрители отмечают, что это одна из самых удачных его работ за последнее время. Как мы знаем, и я уже говорил об этом у Шьямалана, были разные периоды в творчестве, от безусловного такого очень крутого успеха с его дебютным «Шестым чувством», потом этот вдруг успех от него отвернулся в какой-то момент, начались провалы, а потом через какое-то время он вновь вроде бы вернулся, потом не то чтобы пропал, но как-то то был всплеск, а потом опять небольшое нападение. Ну, как-то вот ни туда, ни сюда. И вот вдруг появляется «Стук в дверь», и видно, что, в общем, на самом деле мастер вполне себе в форме и не изменяет себе, выбирает для своих фильмов очень такие странные сюжеты, интригующие и в общем, интригующие, это слабо сказано, то есть вот такие сюжеты, ну, скажем так, специфически шьямалановские, да, то есть вот сюжеты с загадкой. Единственная разница, по-моему, ключевая на сей раз, что раньше Шьямалан все свои сюжеты, в итоге вот эти с сюжетными финтами, он объяснял, а в случае со «Стуком в дверь» он пошел дальше. Теперь он ничего не объясняет. Теперь он вышел вот на тот уровень, скажем так, ну, мне вспоминается бунюэлевские фантазии сюрреалистичные, не только, может быть, бунюэлевские, но вот в первую очередь ассоциация, наверное, вот такая, когда великий мастер кино, он позволял себе брать сюжет, не объясняя его основы, да. Но в первую очередь можно вспомнить фильм «Ангел-истребитель», наверное, ключевой в этом плане, один из самых таких характерных, связанных с сюжетным планом, когда просто собрались некие люди, хотят, ну, собрание, вечеринка закончилась, они хотят все разойтись по домам, и не делают этого, потому что просто не могут выйти из комнаты. Вот без объяснения причин. Вот это один из самых таких знаковых, на мой взгляд, сюжетов истории мирового кино, примеров, когда вот есть сюжет, и он не имеет объяснения. Просто примите его на веру. И вот то же самое делает здесь Шьямалан, и делает это, ну, в общем, размашисто, в общем, сознанием дела и с уверенностью мастера. Уже вот действительно предыдущего фильма они немножко портились всегда от разгадки. Ну, может быть, не всегда портились, но тем не менее, вот разгадка, вот когда какой-то вот такой завернутый сюжет, а в конце мы узнаем, ну, то есть, и не всегда это, в некоторых случаях, конечно, как в случае «Шестым чувством», на тот момент это, конечно, работало, да, мы тогда к таким сюжетам не привыкли. Это потом уже, можно сказать, что они стали таким довольно привычными. В 90-е годы «Шестое чувство» воспринималось так, ого, ну, это 90-е, начало нулевых, да. Или тоже, допустим, фильм «Знаки» про инопланетян. Вот как-то не удержался и объяснил в конце. А тут вот он набрался смелости и сказал, а я вам объяснять ничего не буду. И, по-моему, это правильное решение. То есть нам предлагается ситуация на веру, ситуация страшная, ситуация дерзкая. И, пожалуйста, вот решайте сами, что это было. И сюжет такой, значит, есть, некий домик где-то там в лесу, там его герои сняли, я так понимаю, на время отпуска. И вот «Стук в дверь», собственно, легший в название картины, появляется, значит, на пороге. Ну, там этому предшествовали только события, там тоже уже есть некая опасность такая, ощутимая от них. Но в итоге они появляются на пороге группа людей, которые говорят, а там в доме, ну, в общем-то, сказать прям даже и не знаешь, как сказать. Ну, в общем, по нынешним законам такой фильм бы у нас не стали бы наверняка показывать, даже если бы не было никаких ограничений иного плана. Домик арендует пара,
он и он, да, мужик и мужик. Более того, не просто как бы пара, у них еще и дочка есть. Вот они, эти озверевшие капиталисты, вот это проклятие Европы и Америки, да, до чего дошли. Мало того, что сами вот это, и еще и ребенка удочерили, да. Вот, то есть у нас, я думаю, конечно, было, выйдет этот фильм в прокат, ого-го. Так вот, и вот там вот эта пара и гости незваные, им говорят, знаете, тут такие дела, значит, мы бы вас очень попросили, один из вас должен убить другого. Не спрашивайте, почему, но так надо. Ну, а иначе, в общем-то, иначе что? Они, в общем, бред, безусловно. Там, конечно, объяснение, но вот объяснение вот этой просьбе как минимум находится. Да, вот эти гости, они уверяют, что так им приснилось, что вот такова судьба, а если нет, случится апокалипсис. Вот опять, вот это вот дальше почему не объясняется. Ну вот сперва случится там одно, потом одно бедствие, другое бедствие. То есть, и, пожалуйста, вот смотрите. И каждый раз они вот даже, когда, естественно, на вежливую просьбу хозяева дома как бы отказываются ее выполнить, говорят, что ни в коей мере, а они, значит, включают телевизор и вот показывают, смотрите, новое бедствие, цунами, ужас, сколько народу погибло. Второе бедствие, там падают самолеты, там даже телевизор не надо смотреть, весь как бы это тут же небо, ну буквально, наверное, это самая зрелищная, конечно, часть эпизод, картинка, просто начинают падать все эти самолеты, ну просто валиться. Это мы видели еще и в других некоторых картинах про апокалипсис, но здесь, в общем, это не менее выразительно, чем там. А вот просто отказывают двигатели, и они все падают. Ого. Ну и вот как бы, значит, героям, вот хозяевам дома предстоит поверить, а как бы, а что это? Это их так разыгрывают? Может быть, новости записаны, может, новости не настоящие, может быть, это, то есть, как бы, или что это вообще происходит, то есть. Но к чести гостей они находят дополнительные поводы, скажем так, убеждения. Желая спасти весь мир, они готовы поставить на карту не только вот жизни вот этих хозяев дома, но и свои собственные. И потихонечку, как бы первый раз получив отказ, они потихонечку сами тоже себя убивают. То есть кончают, ну, выходит один из гостей вперед и прилюдно кончает жизнь самоубийством. С тем, чтобы вот этим своим жестом показать свою решимость и внушить, в общем, как бы этим парням, от которых они слишком многое просят, ну, вот как бы, что все на самом деле это не шуточки, все серьезно. И они, получается, не будут убивать их и мучить, они будут убивать себя, но с тем, чтобы, ну, вразумить тех, чтобы те сами поняли, что дело серьезное, надо их послушать, и если они хотят, чтобы человечество жило дальше, а главное в этом человечестве продолжала жить вот их дочь, ну вот они должны выполнить поставленные перед ними условия. И тут, конечно, да, то есть ты это смотришь на уровне такого бреда, ну то есть как бы понимаешь, да, то есть если к тебе позвонят и начнут у тебя на пороге убивать себя вот какие-то чудики, шизики, ну ты не иначе как к шизикам, ты, значит, к ним относиться, наверное, не будешь, чтобы тебе не показывали. Особенно в эпоху нынешних фейков, когда можно придумать и сотворить что угодно. Тут очень трудно поставить себя вот на место и сказать, да, ну я, конечно, я тут же кого-то там убью. Тоже, без проблем. Самого дорогого мне человека. И это, да, вот это фильм, получается, в основе которого стоит вот вопрос веры. Веры в предлагаемые обстоятельства. Да, мы должны поверить в это. Вот просто как гости должны убедить хозяев, что они тоже не шутят, и что вот им вот это видение, которое на них одновременно, они же люди из разных там концов страны, они знакомы до этого друг с другом, каждый со своей какой-то биографией, которая там тоже рассказывается, чтобы мы тоже и прониклись, в общем, и ими тоже, с какими-то мечтами, какими-то надеждами на жизнь. Но, тем не менее, у каждого все равно есть доводы с тем, чтобы они должны вот это сделать, они не должны себя убить,
лишь бы человечество жило дальше. Человечество и те, вот, за кого они особенно болеют. Потому что вот велика цена, но велика жертва, но вот, в общем, а иначе нельзя. И вот, да, вот принимайте это на веру. А что и почему, это вам никто объяснять не будет. Вот я еще и начал, что в этом отношении Шьямалан, если бы он попробовал эту историю потом как-то логическим образом объяснить, это нас ждало бы, конечно, большое разочарование, я уверен, потому что как это объяснить так, чтобы это было в порядке вещей. Поэтому он выбрал единственно правильный способ, он выбрал ничего не объяснять, а оставить все вот на этом вот сюжете. А дальше вот смотрите и либо делайте сами выводы, либо переживайте за героев, как бы либо следите за ними. Вот будьте свидетелями произошедшего. Ну, отдельно хочется сказать, имеет смысл про актерский ансамбль, потому что Шьямалан, я думаю, говорить нечего, этим пару фильмов я уже все равно назвал. В любом случае, как бы человек с большой давней репутацией. Здесь у него подобран интересный состав, продолжает наращивать свою кинематографическую карьеру Дэйв Батиста. Вот только недавно мы его видели в «Стеклянной луковице». Понятно, мы его помним в «Стражах Галактики». Яркая у него роль в «Армии мертвецов», конечно же, и в «Армии воров», как бы в таком спин-оффе сиквеле. И артист старается выходить как бы на новые вот какие-то для себя уровни. Вот бывший рестлер, такой вот качок, такой вроде бы, действительно, что он может играть, а тем не менее, вот роль за ролью в очень крупных проектах. И, большой молодец, достойный уважения. Руперт Гринт, которого мы, конечно, в первую очередь помним как Рона Уизли из «Гарри Поттера», нашел вот какое-то новое для себя применение именно благодаря Шьямалану. У него он один из героев сериала, который Шьямалан курирует, «Дом с прислугой». И перекочевал еще и в кинофильм. Как раз Руперт Гринт исчезает из этой истории с первым, поэтому роль у него не очень большая. А вот из таких другие актеры, их имена могут на самом деле вам ничего не сказать, поэтому я просто их перечислю с упоминанием фильмов, но это еще не настолько громкие имена, чтобы они были, безусловно, звездными. Это Ники Амука Бёрд, который играл у Шьямалана в фильме «Время». Кроме того, я тоже рассказывал о фильме «Костюм». Там у нее короткое, но яркое появление. Эбби Куин, наверное, многим запомнилась по сериалу «Черное зеркало», но играла она и в фильме «Маленькие женщины». А Джонатан Грофф – это новый агент Смит в «Четвертой матрице», что уже как бы его выделяет. И кроме того, он играл в сериале «Охотник за разумом» или «Охотники за разумом». Вот тут я все время путаю единственное и множественное число. И Бен Эвридж – это Томас Уэйн в сериале «Пенниуорт». Тоже как бы роль не заглавная, но, как вы понимаете, необыкновенно важная. Отца Бэтмена. Наверное, как бы тоже вот это... Я самого сериала не смотрел, но уже просто могу предположить, что это... абы кого не возьмут, скажем так. Остановлюсь на этом. То есть вполне себе такой доброкачественный, скажем так, состав. Батиста, конечно, в нем солирует. И, тоже говорит в его пользу, потому что все-таки получается он в составе таких как бы довольно профессионалов уже с какими-то тоже ролями. Он, будучи самым звездным, но при этом вроде бы и самым потенциально слабым звеном, он себя таковым слабым звеном совершенно не показывает. Играть он абсолютно точно умеет. И вот даже в своем таком могучем теле он умеет как бы даже находить такую уязвимость, что его персонажа, как бы можно его и пожалеть, ему посочувствовать, как-то ему даже, может быть, может и поверить. Наверное, на этом рассказ об этом фильме стоит закончить, потому что, смотрите сами, это тот фильм, про который не скажешь вам, как бы это какое-то определенное мнение, наверное, вы все равно не поверите или как бы не прислушаетесь. Это тот самый фильм, впечатление о котором лучше всего составить самостоятельно.